Еще сделал небольшую заготовку для тыквенного супа. Все равно половина тыквы осталась. Вы что-то хотели сказать? Готово. Сделаем красиво. Деревянная посуда. Немного орешков и перца. Один красивый кусочек хлеба. Тыквенный суп. Готово. Вспомнил, еще хотел приготовить гуакамоле. 2 авокадо, 1 лайм, 1 чеснок, 1 лук, 1 острый перчик и эфирное масло лимона. Делаем топовый бутербродик. Получилось остренько. Добавляем в наш сет и готово.